Приветствую вас на канале Панцергренадера. Хочу рассказать вам, как с помощью хитрости и смекалки советским и немецким танкистам удавалось бороться с превосходящей по вооружению и бронированию тяжелой техникой противника. Если в 1941 году для немецких панцерваффе были неуязвимыми КВ-1, то для советских танков такими же монстрами в 1943-м стали «Тигры». В качестве ярких примеров необычной тактики борьбы с тяжелыми танками приведу рассказы советского аса Дмитрия Лозы и немецкого Германа Бикса. Из воспоминаний Дмитрия Лозы. К моменту выхода на советско-румынскую границу, это был конец марта 1944 года, наша 233-я бригада имела значительный некомплект танков. Ей была поставлена задача оборонять участок правее шоссе, идущего на город Яссы. Нашим подразделениям противостояло до батальона пехоты противника, усиленного несколькими танками «Тигр», укрепившимися на господствовавших холмах. Линия фронта проходила строго с севера на юг, и яркое весеннее солнце в первой половине дня слепило противника, а во второй половине нас. Обе стороны расположили свои боевые машины почти на переднем крае, существенно усилив противотанковую оборону пехоты. И мы, и гитлеровцы хорошо оборудовали свои позиции, вкопав танки так, что над землей виднелись только макушки башен. На западных скатах одной из таких высот находилась огневая позиция «Тигра». Отсюда его экипаж хорошо просматривал наше расположение, почти до реки Прут. Прекрасная наблюдательная и прицельная оптика танка в сочетании с мощной 88 мм пушкой позволяла гитлеровцам вести точный огонь по любой цели, большой или малой. Примерно с 13 часов, когда солнце переставало слепить вражеских танкистов, все, что появлялось на дороге, немедленно уничтожалось. Бешеный фриц, как его окрестили наши солдаты, не жалел осколочных снарядов. Мы не могли ответить противнику подобными действиями, поскольку его оборона из-за холмов открывалась нашему взору на небольшую глубину. А так хотелось расплатиться. Наше терпение лопнуло, когда в течение 2 дней было разбито 2 полевых кухни, из-за чего горячий обед доставлялся задержками. Наводчик орудия, сержант Анатолий Ромашкин, один из самых метких стрелков батальона, наконец получил разрешение начать охоту на тигра, до которого было около 650 метров. С тех пор велось постоянное наблюдение за поведением неприятельского экипажа. Расплата была подготовлена и осуществлена следующим образом. Ромашкин выбрал позицию, с которой просматривалась вся башня «Тигра», и в течение 2 дней терпеливо ждал, пока пушка вражеского танка будет хотя бы на 10 градусов повернута в сторону, подставив под выстрел Шермана ствольные бока. А она все это время смотрела на нас своим грозным дульным тормозом. При такой малой площади вероятность поражения ствола близка к нулю. Пошел отсчет 3-х суток. Рассеялся легкий утренний туман. Анатолий припал к прицелу и воскликнул «Наконец-то!». Он тут же подал условный сигнал «Изготовиться к стрельбе». Секунда, 2-я, 5-я. Тигр медленно поворачивает башню, ловя в прицел какую-то цель, пока лучи поднимающегося солнца не ударили в глаза. Первый выстрел Шермана угодил в маску башни и ушел вверх, светя трассером. Еще выстрел и точное попадание. Почти половина ствола «Тигра», подобно перерубленному бревну, отлетела в сторону. Тут же открылся люк командирской башенки, командир вражеского танка высунулся из нее почти до пояса. Снайпер нажал на спусковой крючок, гитлеровец дернулся и повалился ничком на крышу башни. «Ура!» пронеслось над нашими окопами. С наступлением темноты укрощенный «Тигр» уполз в глубину своего расположения. С этого дня позицию на высоте никто не занимал. Камераден, чтобы не терять связь со своими подписчиками и постоянными зрителями из-за блокировок Ютуба, я решил создать канал Панцергренадера в Телеграме.
Приглашаю всех желающих подписаться на него. В Телеграме я публикую редкие раскрашенные фотографии с подписью, штатные структуры различных подразделений в наглядном виде, информационные посты про выдающихся военных личностей, красочные арты боевой техники и вооружения, рисунки униформы и снаряжения солдат различных родов войск, а также все видеоролики, которые выходят на Ютубе. Ссылку на телеграм-канал вы найдете в описании под видео и в закрепленном комментарии. Присоединяйтесь к сообществу самых активных зрителей проекта «Панцергренадер» и не теряйте связь со мной из-за форс-мажоров на Ютубе. Из воспоминаний Германа Бикса, офицера 35-го танкового полка 4-й танковой дивизии. 21 ноября 1941 года мы вышли к окраине города Узловая. Иваны нас не опознали. Их грузовики с пехотой проехали мимо меня, направляясь к нам в тыл. Солдаты дружески махали руками, а я молча пропустил их дальше и радировал Лекшарту, чтобы он организовал гостеприимную встречу. Вскоре я услышал первый русский танк. По звуку это походило на КВ-1. Встреча с ним не являлась воплощением моей голубой мечты, поскольку мое орудие мало что могло сделать против этого стального монстра. С другой стороны, он мог без труда подбить меня с дистанции 1000 метров. Бёклер радировал мне, что КВ-1 идет на него, и дал мне его точное местоположение. Я на танке рванул через ограду из штакетника. Жирный медведь был в 30 метрах передо мной. У меня были бронебойные снаряды с вольфрамовым сердечником, один из которых я зарядил, питая слабую надежду на то, что он пробьет башню с такой дистанции. Ничего не произошло после первого снаряда, второго, третьего. Русский танк даже не обратил на меня внимания. Он был самодовольно поглощен расстрелом Бёкля. Я радировал тому, что со своим орудием ничего не могу с ним поделать. А тот ответил с хитрецой: «Отстрели ему пушку, иначе тебе конец». Я не воспринял его слова всерьез, но мой наводчик, слышавший наш разговор, все же решил попробовать так сделать. Мы зарядили орудие и прицелились в ствол пушки КВ-1, прямо за маской. Один за другим мы выпустили 3 снаряда. В свой бинокль я не смог увидеть никакого эффекта, поскольку повсюду было много дыма. Затем русский начал целиться в меня. Господи, помилуй нас! Его орудие уперлось в ствол дерева и выпустило снаряд. Я видел, как из люков повалил дым. Командир танка хотел выскочить из башни, но упал, не успев этого сделать. Мы подъехали и увидели 3 пробоины от снарядов в стволе орудия. Экипаж был мертв, поскольку последний снаряд взорвался в стволе. Таким образом, мы нашли оригинальный способ, как бороться с КВ-1. Нужно просто прострелить его орудие и подождать, пока он сам подорвет себя очередным выстрелом. 24 ноября мы подошли к городу Венев. Я снова был впереди. Едва добравшись до городской площади, я услышал звук мотора тяжелого танка, который разворачивался в непосредственной близости от меня. Я направил свою машину за дом так, чтобы, выглянув из башни, можно было видеть происходящее. КВ-1 на полном ходу последовал за мной. Я хотел снова нырнуть в башню, но зацепился курткой и повис. Слава богу, он не выстрелил. Но почему? У него нет боеприпасов? Командир танка должен знать, что я бы так не поступил. Законы рыцарства уже давно не действовали. Русский мчался вперед так, что камни летели из-под траков. Он собирался протаранить мой левый борт. Я заорал по внутренней связи: «Отход!» Но водитель меня не слышал, потому что у меня слетел микрофон, когда я зацепился за башню. Этого еще не хватало ко всему прочему. Я скользнул вниз и, оказавшись перед люком водителя, подал ему знак рукой. Водитель сразу понял. Он налег на передачу и отскочил назад. И как раз вовремя. Громадный медведь пролетел мимо, врезался в стену, частично разрушил ее и застрял. Экипаж либо потерял сознание,
либо испугался. С дистанции 20 метров я произвел 2 выстрела в башню, но без успеха. Русский танк начал медленно сдавать назад. Моя рота видела эту неравную дуэль и открыла по КВ-1 неистовый огонь. Снаряд за снарядом ударяли в башню, но ни один из них не пробил ее. В 10 метрах от меня разыгрался невероятный фейерверк. Затем я вспомнил узловую и заорал наводчику: «Целься, как в узловой!». Наводчик среагировал молниеносно, и 3 снаряда один за другим вылетели из ствола. Я заметил, что моя рота прекратила огонь, поскольку рикошеты могли задеть меня. Затем я увидел, что мы дважды попали в ствол русского танка. Но чтобы разделаться с ним наверняка, решили добавить еще несколько выстрелов в ходовую часть. В этот момент Иваны прекратили свои попытки, выпрыгнули из люков и исчезли в домах. Рассказы обоих танковых асов звучат правдоподобно, но возникает вопрос: насколько часто танкисты обеих армий прибегали к подобной тактике? Как думаете вы? Напишите свое мнение в комментариях и не забудьте оценить ролик лайком или дизлайком. Спасибо за внимание.